Вадим. Все. Вадим, если мигает, то снимает, да? Пойдем. Братан, у тебя нормально все? А? Я думал, еще Анатольевич, там есть это, какой-нибудь... У тебя спички не промокли? На том. Нет. Я думаю, там это какой-нибудь есть. Сколько времени? Пятаков? Да, да. Зло какой. Да. Сейчас мы разжигаем костер с помощью огня. Никакого бензина и не надо. Угу. А сейчас может бензинчик. Мне эти лодки отпускать с собой, ты куда? Вы летели в снегу, да? Угу. В натуре. А мне просто лень было достать. О! Более-менее на нет, не во. Хорош в солятину жрать. Там медведь. Соляного, я имею в виду, в одного то есть. Ну что? Дима! Подожди, ну. Палку, исходи. Ну, давай. Эх, придурки, ваша мать! Тан-тан-тан. Та-да-да-дан-тан. Здорово, начальник. Начальник, привет. Дима, наш лови. У нас здесь... О, ага, еще что? Котлетки в обед. Подожди. Ой. Блин, мне хорошо. Там дерево большое. Серьезно? Так что один времени, да и воды нету. Кого еще одна? Смотри, ну 5. Вот это че прям...
А ты чё второй-то ешь? Ну мы там с Антоном разделили. Да ты охренел. Новая фигня. Да. Короче, просто мы не успели это заснять. Очень смешной кадр. Угу. Да Гин, ну хоть делись со всеми. Конечно, На. Ты, Вадим, сам как бы часть в костер выкинул. Да она кость там была. Дебил! Ты где дебил? А чё майонез-то ничего не оставил? Какая разница? Не твой майонез. Ты короче. А? Не-не. Она просто фоткает. О чем ты? Я природу снимаю, а ты вот на фоне стоишь просто. Природный козел. Фу. Угу. Подгорело. И не дожарилась. Есть такое. У меня одна часть не дожарена. Я, видимо, себе самый вкусный дал. У меня все отлично. Так. Да, босс, да. А я костер. Нет, звери просто придут. Ты что? Белки. Я не хочу это. Жри! Готово. Нашел. Дорылся. Здравствуйте, девочки. Здравствуйте. У нас майонез в снегу. Сними майонез, что я зря показал. Да я вот давно уже снял. Ну что раз сними. Случай такой раз. Чё, картошку печь будем? Ой. Я в жопу. Все, его снимай, меня не надо. О! Эй! Это Да нафига в костер? О, Дима. Держан. Вот это Silent Hill. Реально с неба пепел летит. Костер летай. Смотрели Silent Hill? Так есть. Неплохо. Горит красным. А семки есть, семки есть. О, давай, прыгать, короче, чуть не падает. Я не упал, я уже вот так едет. Нормально, я... А чё тут вон сколько дров, блин? За какую? Блин, у него мой телефон. Да хрен с ним, поехали. Зачем? Чё, это назад типа? Ты почти, да. А.
Нет. Дурак. Давай мой телефон уже. Алексей Анатольевич, поглядывайте назад. Да я видел. Дим, ты по веревке едешь. А? Дима, хватай вон ту. Димон, Нет. иди давай спереди. Меня моргает? Или горит просто? Моргает. Моргает? А нет, стой, огни убери. Горит. А, нет, Просто. моргает. Все, нажал. Отлично. Дима! Дима! Ё-моё! О май гад! Куда мы едем, Вася? Воу-воу-воу! Нихера себе! О май гад! Вы что, крейзи? Ой, не могу! Ё-моё! А! Ну! Да поехали! У меня моргает, да? Да. О, круто! Эта фигня за ногу туда ушла. Я спустился, перехватил. Что ты смеялся? Чуть обернется, чуть не падает. И потом вот так вот рак. Не,
я специально сделал. Чтобы видео было смешно. А? Поем. Я вообще хотел специально это упасть. Да, чтобы на видео. Давай. Да ты... Уйди! Говори! Я первый раз упал, блин. Чё, блин, ты веревку натянул? Я думал, я но тоже не начал остаться. Так меня просто, как его? О, кто-то гулял. Да ты, Дима, сзади. О, сейчас в горку, кстати, будем валить. А? А! Сейчас специально подал. Окей. Вы больно не гоните, Дима сейчас специально упадет. Да? Да. А у меня моргает, да, таки? Да. Это, достань из-под телеги. Блин, вот сверху страшно было немного. Да. Я просто от смеху чуть не помер там. Дима еще вот так надо быстро все время переменяет. Димон, падай! Ё-моё!